Очень важный момент, он не касается темы референдума, но я пользуюсь моментом, отмечу его. В Донецке осталось э, множество университетов. Они сейчас под контролем Донецкой Народной Республики. Большая часть из них уехала на украинскую территорию. Донецкий национально уехал в Винницу, уехали в Красноармейск, уехали в Кировоград. Но э, некоторые студенты остались. Причем около 30-20% студентов осталось в городе Донецке. Им вешают студентам, вешают лапшу на уши, говорят о том, что вот, мол, придет МГУ из Москвы, придет ростовский какой-то там гуманитарный университет. Это абсолютное вранье, это все прекрасно понимают. Я бы хотел сейчас обратиться к студентам донецка если сейчас кто то меня слышит чтобы они приезжали на украинскую территорию получали украинские дипломы никакое мгу не придет в днр максимум там сформируются несколько пту в результате которых они получат дипломы и никуда не смогут устроиться переезжайте мы украинское государство обеспечит вам надлежащее обучение, общежитие и все у вас будет нормально.